Pouvez-vous vous présenter? Comment vous appelez? Votre travail? Здравствуйте, моё Bonjour, имя Дарья. mon Кратко nom c'est представиться. Daria. Живу я на данный момент в Je vis Финляндии. en Finlande pour le moment. Так, в связи с ситуацией в мире, À я cause de la вынуждена situation была dans le monde, переехать со своего j'ai города été Харькова, obligé de partir de Украина, Kharkov en в Ukraine, Финляндию. На данный en момент я Finlande. прохожу интеграционные En ce курсы. moment, je fais un cours Также d'intégration. я работаю в детском саду. Je travaille dans un jardin d'enfants. Что касается профессии, Concernant ma ну, profession, планы у меня j'ai des plans такие très importants. очень масштабные. Я бы хотела открыть детский сад Je voudrais ouvrir mon propre jardin методом d'enfants Монтессори. avec la méthode Montessori. Моя миссия в жизни — Ma это mission dans la vie, c'est le développement des enfants. If I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all said and done, would you follow me down? Ma femme aussi aime ce système Montessori. прекрасная система, и считаю, C'est un это super système. дает возможность нашим деткам Ça aide nos enfants. быть своей силой. Да. Pourquoi avez-vous choisi la Finlande? Опять-таки, из-за образования. У меня двое C'est à детей. cause de l'enseignement. Старшей J'ai дочери 2 enfants. 18 лет, она Ma fille aînée учится в a Голландии. 19 ans, elle est en Ей Hollande. Финляндия не понравилась, Elle она n'aime pas la училась Finlande. целый год в арт-колледже, Elle a étudié dans и un она collège поняла, d'art что это не ее страна. ici, et elle a compris que И c'était когда pas было son pays. 18 лет, она поехала в Et comme elle Голландию. avait 18 ans, elle est partie en Hollande 18. И à она... 18 ans. Это брат рассказывает. Сын. C'est mon fils Вот. qui parle А derrière что moi. касается, ну, планы у нее долгоиграющие, она собирается в Америку De toute идти. façon, elle a pour objectif de partir en Молодежь Amérique. совсем другая. Comprenez, maintenant, les jeunes, c'est complètement différent. Сказать, с большими планами, Ils ont больше, des чем у grands нас. plans, des plans plus Что importants que nous. касается Финляндии, еще Concernant la все-таки это Finlande, je образование. Здесь répète, очень хорошо. ici c'est У l'enseignement. меня L'enseignement est двое très детей, bon. J'ai 2 enfants. и младший сын Mon fils учится в школе, в cadet, il средней a 10 школе ans, il étudie au на collège шведском языке. en Также я langue прохожу suédoise. интеграцию на шведском языке. Et moi aussi, je fais l'intégration en Выбрала langue suédoise. Финляндию из-за образования. On a И choisi la Finlande à социальной cause de программы. Здесь l'éducation et des programmes очень sociaux. хорошая социальная программа. Il y a des très bons programmes sociaux ici. Oui, c'est un bon pays. Alors, vous ne voulez pas partir de la Finlande, même si vous rencontrez un homme dans une autre partie de l'Europe? Нет, что вы, это не Non, из bien пределов sûr que non. мечтаний. Ce n'est pas la frontière de mes rêves. Финляндия — это платформа, где я могу La Finlande, c'est une plateforme изучиться ближе où к je Европе, peux me rapprocher de перестроиться, l'Europe, me выучить reconstruire, языки, apprendre la langue, вы получить образование, и дальше я смогу recevoir открыть une крылья formation, в et любой après, je peux стране voler абсолютно. avec mes propres ailes dans На n'importe данный quel момент, да, pays. я обучаюсь. Pour l'instant, j'étudie. Vous êtes parti donc de Kharkov au début de la guerre? Да, 23 Oui, le уехали мы 23. 8 On est parti le 8 mars, но попали сюда, в Финляндию, mais именно on est arrivé 23 ici марта. le 23 mars en Finlande. Alors maintenant, vous êtes bien installé, vous avez votre appartement, une formation et tout le reste. Да, в данный момент Oui, у en нас ce есть moment, квартира, мы, on a un я и appartement, сын учимся, я mon fils et работаю, moi, on сын étudie, учится, je travaille aussi, насколько мне позволяет мой график обучения. dans la mesure où me permet mon В общем, да, у нас graphique. все хорошо, спасибо. Oui, on est vraiment bien installé, merci. Oui, ça se voit. Quels sont pour vous les critères importants pour un homme? Quelle sorte d'homme vous cherchez? Мужчины. Ну, вам конкретно описать черты его Vous или voulez вот que je le как décrive его physiquement характер ou описать? son caractère? L'un et l'autre, si c'est possible. Для меня я бы хотела встретить Je voudrais rencontrer мужчину немножко, ну, выше меня. un homme plus grand que moi en Чтобы он был premier, выше меня. qui soit plus grand que moi. Мужчина должен быть мудрым, L'homme doit умным. être sage, Я хочу intelligent. мужчины учиться. Для Je меня veux apprendre de очень mon homme. важно, чтобы мужчина был мудрее и умнее меня.
C'est important que l'homme soit plus intelligent et plus sage que moi, parce que А mon если but dans la vie, мужчина, c'est le développement. ну то есть мужчина должен быть умнее меня, это точно. L'homme doit être plus Умный, intelligent que moi, c'est sûr, развитый, я думаю, состоявшийся. développé et qui a une bonne Да, значит, вы situation. можете повторить, пожалуйста, Pouvez-vous répéter, какой s'il vous plaît, мужчина? parce Ну, que j'ai я eu un понял, что appel он téléphonique. должен быть выше, Donc j'ai чем compris qu'il doit вас. être plus grand que vous, Да, выше меня ростом. plus grand que moi en Если это taille. возможно, пусть он будет брюнетом, кореглазым. Si c'est bien, Также, il peut être если это brun, возможно. Но это не des yeux. принципиально. Mais bon, c'est pas Принципиально для principal. меня это жизненные ценности, очень Pour moi, ce важно. qui est important, c'est les Жизненные ценности, valeurs de la vie. приоритеты, семья, чтобы у La него была на priorité, c'est первом la месте, это famille en первое. premier. Ну, на первом месте, конечно, у него должно быть его дело, его Non, en бизнес, premier, ça doit être son business. семья. Ensuite, la famille. Мужчина должен быть разумным, мудрым, L'homme doit être équilibré, терпеливым, потому что я немного patient, капризная. parce que des fois, je suis un peu capricieuse. С этим ничего не On peut поделаешь. rien faire avec ça. Вот, но чтобы человек знал, чего он хочет в этой Que l'homme жизни, sache ce qu'il вот, veut dans sa vie, четко свою цель, qu'il ait des buts чтобы bien мужчина définis, понимал, que l'homme comprenne какую он жизнь хочет, quelle vie какую он il жизнь veut хочет со avoir, своей женщиной. qu'est-ce qu'il veut avoir comme vie avec Вот sa это femme. хочу я видеть в C'est этих ça que je veux глазах. voir dans ses yeux. Уверенность, четкость, Confiance en понимание, lui, compréhension, сила духа, наверное, вот это вот. force de l'âme. Une force de l'âme. Потому что я планирую развитие. Моя Parce que moi, жизнь состоит из je veux me развития. développer. Le but И de для ma vie, меня c'est me это очень développer. важно, чтобы Et pour возле moi, c'est меня important было qu'à côté de сильное moi, плечо, il y ait une épaule которое я forte также, как партнерские отношения, это должны быть pour avoir партнерские des отношения со relations всех de сторон. partenaires des deux côtés. Да. Отлично. У вас уже есть опыт Vous общения avez déjà с des expériences de мужчинами? Потому communication что avec des hommes? Parce que j'ai мне l'impression, кажется, что когда вы говорите quand vous о parlez des качествах qualités мужчины, de вы l'homme, были разочарованы vous avez été в déçu dans le прошлом. passé. Нет? Je me trompe? Вы случайно психологом не работаете? Vous n'êtes pas psychologue par hasard? Знаете, да, было такое дело, Oui, обманывать ça не s'est буду, я же passé. была же в Je vais pas браке, mentir, hein. у меня J'ai été двое mariée, детей, j'ai 2 enfants. Поэтому я хочу сказать, что Donc je peux dire был у que меня опыт встреч j'ai eu с des вашего expériences de сайта. rencontres Я avec votre встречалась с site. одним мужчиной, но J'ai rencontré certains hommes, он неопределенный, он не знает, чего он в mais il жизни ne sait хочет. pas ce qu'il veut. Мы встретились, On пообщались, s'est и вот rencontrés, on a после этого parlé, всё. Была одна mais ça встреча, s'est terminé comme но ça. там четкости нет. Il n'y a pas Человек de просто живет. clarté. Il ne sait Просто pas живет, да. pourquoi. Il vit Да. simplement. И Нет, вы... я не осуждаю ни в коем случае, что Je ne, вы. je ne Он fais pas имеет jugement. право на это. Il a le Мы droit de faire каждый ça. выбираем свою Chacun нишу. Просто choisit я выбираю для sa себя. niche. И я Moi, хочу je choisis четко pour moi. конкретного мужчину, Mais который moi, je veux знает, un чего homme он qui sait хочет, exactement ce qu'il которому veut dans la нужна vie, женщина, qui a besoin которому d'une нужна femme, семья, qui a besoin которому d'une нужен famille, домашний очаг, qui которому a нужна besoin любовь, d'une maison забота, confortable, тепло, d'amour, de chaleur, который видит в этом d'attention. будущее. Для него ценность жизненная семья. Вот это очень важно. Qu'il ait comme valeur la И вы famille. думаете, что C'est très мужчина important. развивается в сфере Et vous pensez que бизнеса, l'homme в se своем développe работе, surtout да? dans la sphère de son Обязательно travail, мужчина n'est-ce pas? должен быть Oui, развит. absolument. То есть L'homme мужчина в doit таком être développé возрасте, dans на son который travail, я, surtout à cet в âge-là. котором я уже есть, я J'ai déjà un уверена, certain что âge. мужчина должен быть уже самореализованным. Je pense que Почему? l'homme doit être Потому déjà что réalisé dans son это как travail, раз такой возраст, parce que c'est l'âge когда много этапов в жизни où il пройдено, y a знания beaucoup d'étapes de la определенные vie qui уже qui sont начерпаны, derrière, и их только осталось реализовывать. А et il faut реализовывать за maintenant счет se того, чтобы réaliser зарабатывать, en gagnant строить sa vie, бизнес, en скажем construisant так. son business. И какие разницы по Quelles возрасте для différences вас d'âge pour vous позволено? sont Ну, для acceptables? меня от Pour, 40 pour moi, de 40 ans до 50, вот jusqu'à это 10 50 лет. ans, ces 10 années-là, До 50. de 40 à Да, 50. от 40 до 50. Да. Вам 39, Vous avez да. 39 ans. Да, мне 39 лет. Хорошо. И, значит, у вас двое детей, Vous avez 2 enfants которые сейчас живут с вами.
qui vivent Нет, avec у vous? меня сын живет со Non, мной, а дочь mon живет fils в vit avec Голландии. moi et ma fille vit en В Hollande. Голландии, да. И она собирается уехать в Et elle veut Америку, вы partir en сказали, да? Amérique, Да, vous она avez dit. собирается ехать в Америку, да. Мгм. И какие у вас отношения с сыном? Quelles sont vos 10 relations лет. avec votre fils de 10 ans? Прекрасные у нас отношения. Super Мы с ним relation. играем, On joue читаем, ensemble, on играем lit на ensemble, гитаре, on joue à la guitare, гуляем, наряжаем on se елку. У нас promène, прекраснейшие on отношения a с fait моим le сыном. sapin. Спасибо. On a des И super relations, merci. какой причина была Quelle était la развод raison de с, votre divorce avec les parents, avec le père с de votre fils? отец Мужа. Мужа. мужа, да. Он пропал без вести, просто человек пропал Il без est вести. parti sans donner de nouvelles. Угу. Да, интересно. Но это Intéressant. во время, как раз когда началась война, C'était au début de la когда guerre. очень много мужчин попропадало, и Beaucoup мой d'hommes муж sont там. disparus et mon ancien Mhm. mari mon Ok. mari est parti, il a disparu. А сейчас вы живете в Финляндии, En ce и moment, vous vivez en вы Finlande. заметили разницы по Vous avez remarqué менталитету des différences de mentalité между мужчинами entre из les Финляндии hommes de и Finlande мужчинами в Украине? et les hommes ukrainiens? Да, ощутимо, Oui, ощутимая très разница. Но sensiblement. это не их проблема, и это не наша проблема. Мы C'est просто pas un по-разному problème d'un côté росли, ou de l'autre, c'est мы simplement по-разному были que воспитаны. on a des éducations différentes. Какая разница? Quelle Ну, différence? европейские мужчины, они Les больше за hommes партнерские européens, ils отношения. veulent des relations de partenaires. У нас, допустим, в Украине En девочки Ukraine, больше par рассчитывают exemple, на мужчину в плане финансовом. les femmes здесь, в dépendent de l'homme Европе, sur le plan нет financier. возможности рассчитывать на мужчину Ici, в плане les femmes ne peuvent pas финансовом, так compter как sur les здесь hommes девочки и pour les мужчины на finances. уровне, на одном. Ici, les hommes То et les есть femmes sont мужчины à и женщины égalité. зарабатывают Tous les deux достаточно для gagnent того, assez чтобы d'argent входить в партнерские pour отношения. avoir des relations de И это partenaires. тоже ок, это тоже хорошо. Et pour moi, То c'est есть tout aussi bien. я не против этого. Je ne suis pas Это contre как ça. показатель того, что Ça мы démontre договорились, мы que друзья, мы nous можем sommes des amis, on s'est взаимодействовать вот entendus так вот. et on veut construire la vie comme ça. Да, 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 это правда. Oui, c'est vrai. Значит, такой с кем Donc, ce type de relation партнерские de отношения для partenaire, вас, pour vous, это удобно, да? Вы не c'est видите Да, confortable. проблем? я понимаю прекрасно, что Oui, je мир comprends tout à меняется, fait все меняется в этой que tout жизни, change dans la и vie нам в любом случае придется. et qu'il faut s'adapter. Придется, так сказать, идти в ногу со временем. Il faut devenir une femme moderne pour moi. Да, да, да. Значит, вы сейчас работаете в Donc, en детский ce moment, vous сад, travaillez dans un и jardin d'enfants и, значит, ваша сфера et donc votre sphère это de школа для детей, да? profession, Да, c'est моя l'école сфера pour les это enfants. детское образование и Oui, c'est эмоциональный l'éducation des интеллект enfants. для деток. Моя сфера это развитие Ma sphère, c'est le développement эмоций des у émotions ребенка с раннего de возраста, l'enfant для того, чтобы в depuis le plus jeune дальнейшем он âge мог построить pour qu'il puisse теплые construire взаимоотношения со des всеми людьми. relations chaleureuses Когда avec человек toutes les умеет personnes. говорить о своих эмоциях, Quand ему l'homme легче. sait parler de ses Если он в émotions, простой c'est plus форме об facile. этом говорит, Si on ему parle легче en forme найти simple, c'est plus facile de взаимопонимание с trouver другими людьми вообще la во всем compréhension социуме. des Это autres очень gens важно. dans tout le У нас, social. к сожалению, в наше время этого не было. Malheureusement, à notre époque, ça n'était pas Да, comme ça. значит, если у мужчин есть детей, Donc, si это l'homme a des только enfants, pour vous, плюс для вас. c'est un Конечно, plus. это очень хорошо. Oui, bien sûr, Дети c'est всегда super. хорошо. Les enfants, c'est super. Тогда хорошо, да. Les enfants, c'est toujours Отлично. bien. А вы уже попробовали сайты Vous avez déjà essayé des знакомства sites de rencontres в Финляндии, там, en где вы Finlande, живете? là où vous Для vivez? вас найти мужчину – это Pour vous, приоритет в trouver un вашей homme, жизни c'est une сейчас? priorité Нет, dans это votre не vie? приоритет. Non, ce n'est pas une Это не priorité. приоритет, но это важно. Non, mais c'est То есть important. это не первое. Конечно, я понимаю, что если я не Bien sûr, je встречу мужчину, comprends то que si ничего on не se случится rencontre, страшного. Я буду жить и развиваться, и у меня есть любимое дело, и у меня есть si ребенок. j'ai pas d'enfants, c'est Я pas la буду catastrophe. дальше J'ai un заниматься travail, des собой, enfants, je своими vais m'occuper de интересами. moi, mes Но intérêts. для полноценной Mais pour avoir жизни une vie мужчина необходим. harmonieuse, Хотелось complète, бы l'homme est жить indispensable. максимально, насколько это Je возможно в voudrais этой vivre au жизни. maximum de cette vie. Но это же как бы, но это не есть важность номер один в мире, скажем так. Non, c'est pas la chose Вот, la plus importante но au monde, mais пыталась я встречаюсь, периодически des fois j'ai общаюсь, des периодически rencontres. хожу на De свидания temps с en temps, разными je vais мужчинами. à des Я rencontres это avec делаю différents hommes. постоянно.
Je le Но fais pas пока tout le еще в temps, моей жизни не случилось так, mais pour что l'instant, je n'ai pas пришел encore ко мне тот, rencontré которого бы я l'homme представляла рядом с собой. que je considère vivre Вы à mes думаете, côtés. что вы очень Vous pensez que требовательная vous êtes très женщина или exigeante comme femme не ou очень? pas Как tellement? вы смотрите Comment vous voyez ça? на Ну, как вас? сказать, понимаете, желания договориться со Comment стороны dire? мужчины не было. Не в том плане, что я J'ai требовательная. pas rencontré l'homme pour Понимаете, это l'instant. должно быть с двух сторон. Vous comprenez, ça doit être des deux côtés. Возможно, может быть, это недопонимание. Peut-être что у c'est нас un manque de языки разные, и compréhension мой parce qu'on a английский, des может langues быть, différentes. не настолько классно открывает им мои On peut pas forcément желания. ouvrir Ну, tout ce qu'on зачастую veut я dire встречала таких quand on мужчин, parle des langues которые différentes. на Mais j'ai pas первом rencontré l'homme свидании que либо aux употребляли premières алкоголь, rencontres, либо курят, а я этого не люблю, je не vois qu'ils хочу, boivent de потому l'alcool, что qu'ils я не fument, et ça, курю, не je ne veux pas употребляю du tout. алкоголь. Для Je peux меня pas это supporter la это cigarette. ценность жизненная, для меня очень Pour moi, важно, c'est une чтобы valeur de la vie. мужчина вел Pour здоровый moi, образ c'est très жизни. important que l'homme ait un mode de vie sain. Вот. И, к сожалению, в Финляндии здесь очень много мужчин, которые очень злоупотребляют алкоголем. Et malheureusement, en Finlande, il y a Для меня beaucoup это d'hommes важно. qui boivent beaucoup Поэтому d'alcool. пока не случилось. Donc pour l'instant, j'ai pas Хорошо. rencontré d'homme qui me А correspondait. вы верите в Vous любовь на croyez à первый l'amour взгляд, или вы тот au человек, premier который regard, le coup de foudre, э, ou vous такой croyez вид que любви, l'amour, вы в таком l'amour, ça se вид любви не construit верите, вы думаете, mois что après mois? любовь строится постепенно, месяц. Вы Vous понимаете? comprenez ce que je veux dire? Да, я понимаю, о чем вы говорите. Конечно, я понимаю, очень хорошо. На самом деле, знаете, это в En fait, подростковом возрасте, oui, je когда comprends нам bien. было лет 16, Vous 17, savez, quand мы on était могли plus jeune, встретить quand on avait 16 человека, ans, у нас 17 там ans, on гормоны в голову влили, rencontrait, грубо говоря. on avait des Вот, hormones если au можно так сказать. tapis, И si on это, peut dire, возможно, случалось. et ça Но pouvait se дело в том, что мы produire, уже в le coup de таком foudre. возрасте, Mais maintenant, à notre когда âge, vous savez, так это не строится. У ça нас se должно construit pas comme ça. построиться это все, как Il faut construire здание, la как relation, comme, бизнес, как comme un система comme un образования. Это building, все строится. Это comme un не разовая apprentissage, акция. éducation. Встретил человека и полюбил. Tout se construit. Мы уже не, ну как, не в On том n'est plus à возрасте l'âge мы, où on tombe sur des чтобы coups de foudre вот так вот раз и принимать человека со всеми его et que tu достатками, rencontres quelqu'un et boum, недостатками. Нам нужно tu l'aimes познакомиться avec tous ближе. ses Поэтому qualités, ses любовь défauts. строится. L'amour, ça Любовь se строится. В construit. данном возрасте я скажу, что строится. Хотя À у mon меня âge, ça было se construit. такое в подростковом возрасте, что Mais я vous savez, встречала quand j'étais там, молодого adolescente, человека, и у меня как будто бы была j'ai любовь. eu des coups de Как foudre будто. М, quand Оказывается, j'étais не jeune. любовь. Mais c'était pas Любовь de это l'amour. другое. L'amour, c'est autre chose. мгм. Хорошо. А касается ваш образ жизни, вы Concernant votre mode de занимаетесь vie, vous спортом? faites du sport? Да, я очень люблю спорт. Oui, j'aime beaucoup le sport. Я занимаюсь танцами Je fais de la хит-хилс. danse, Затем я занимаюсь йогой. je fais du yoga, Я бегаю, я хожу je в fais de la course à спортзал. pied, je vais à la salle de sport. Я малейшая возможность, когда у меня есть Dès que j'ai du заняться temps собой, я de обязательно m'occuper de moi, ее использую. Но je иногда, l'utilise pour конечно, faire du я sport. ленюсь, иногда я могу Mais des не fois, je пойти. suis Но в основном fainéante спорт это как образ жизни. et je me repose. Хорошо. А вы сказали, что вы не курите, Vous avez dit que vous ne не fumez пьете pas, vous ne алкоголь, buvez pas и d'alcool et vous êtes végétarienne? вы тоже вегетариан или вы тоже... Нет. Non, non, je ne suis Знаете, pas я не végétarienne. курю, Vous я savez, не je ne fume пью pas, je ne в bois pas таком количестве, как другие. en Допустим, grosse я quantité могу comme les выпить, autres. когда мне это действительно Je peux хочется, может, boire раз в quand j'ai полгода vraiment мне envie. захотелось бокал 2 fois par шампанского. an, j'ai Я envie de себе boire не un запрещаю этого. verre Я de пойду champagne. выпью Je ne его. me То l'interdis есть pas. я никому ничего не запрещаю, Je но vais я interdire à для personne de себя, boire de допустим, l'alcool. не смогу терпеть мужчину, Mais который pour moi, je ne курит. peux pas Я supporter un сама не homme qui курю. fume. И Je ne для fume меня pas. это, ну, как-то Pour moi, неприемлемо. c'est inacceptable. Что касается вегетарианства, нет, я не Non, вегетарианец. je ne suis pas Я могу végétarienne. кушать любую пищу, Je mange n'importe и как бы я в quel этом, type de nourriture. я не строга в этом. Я готовлю всю пищу, Je fais toutes sortes de plats. Absolument. Хорошо. абсолютно. Значит, вы тоже любите заниматься Donc, vous aimez aussi дома? vous occuper de la maison? Конечно, Вы... я очень люблю готовить. Вот Oui, j'aime сейчас beaucoup после cuisiner. нашей встречи я Après буду notre готовить rencontre, торт je vais faire шоколадный un с gâteau au малиной и с chocolat черникой. avec des framboises et du cassis. Запланировала. C'est ce que j'ai planifié. Отлично. Хорошо. Значит, я думаю, что для меня это Pour moi, c'est все. tout. Есть еще Est-ce qu'il y a une question что-то que j'ai важное, oublié de которое vous я забыл вам poser, qui est спросить, importante pour которое vous? вы хотите сказать Quelque chose que vous voulez для dire aux мужчины, hommes который сейчас смотрит qui regardent этот cette vidéo?
Что я хочу сказать? Ну, Qu'est-ce que je veux dire? я хочу сказать, я Je жду veux тебя, мой dire, je дорогой. t'attends, Для mon chéri. меня встреча с тобой это какой-то Pour особый moi, сюрприз, какой-то la особый rencontre avec toi, подарок ça va от être un Вселенной. cadeau du ciel, Э, une surprise. Я уверена, что ты придешь в мою жизнь. Je suis certaine que tu vas venir dans ma vie, Просто придет время к mais этому. simplement, il faut attendre А, le bon moment. и я знаю, что конкретно мой человек Je придет sais ко мне. que Я mon homme благодарю va вас arriver un всех, jour. Je vous мужчины, за то, remercie что вы tous les обращаете hommes на меня внимание, que за то, vous что вы regardez пишете ma мне. Мне vidéo. это очень приятно. Ça me fait Но так vraiment как и все plaisir. люди на этой планете, я вынуждена выбирать, потому Mais что comme toutes les мы все personnes sur cette разные. planète, je И dois для нас choisir подходит parce qu'on каждому est свое. tous différents. Благодарю вас за ваше внимание Je vous и remercie pour всем votre желаю attention удачи. et je souhaite à tous les hommes de Супер. réussir. Отлично. Отличное интервью, Super очень entrevue. Vous положительный êtes une femme человек. très positive. Да, смеетесь, да, это будет супер видео. Спасибо большое. Ça va être une Спасибо vidéo вам superbe. большое Merci beaucoup. за ваше